Друзья, всем привет! Вы хотите экономно использовать моющее средство для посуды? Любое. Здесь у меня осталась половина, можно половину отлить. И что делаю? Беру половину воды, здесь вот у меня столько, и сюда нужно кое-что добавить, чтобы моющее средство хорошо пенилось и очень хорошо отмывало посуду. И экономия увеличивается вдвое. Сейчас все покажу. В воду добавляю 1 чайную ложку пищевой соды и 2 чайные ложки обычной соли. Хорошо перемешиваю.